Мы по договору с ФИБА Европа должны проводить эти соревнования каждый год. Это было как бы в общем договоре. Мы имеем право выбора, что мы проводим. Вот мы решили провести 16 младше чемпионат Европы, подали заявку и сейчас ждем ответа официально. Нам будет ответ. Если если ответ будет положительный, то мы начнем подготовку. Естественно, ну если предварительно говорить, план будет такой: в Киеве. Дворец спорта перегораживается пополам. Две площадки с двух сторон. Потом в финал одна площадка. И, в общем-то, в Киеве проводим с 8 по 18, если я не ошибаюсь, августа этот чемпионат Европы. Вот такой план. Он может измениться, естественно. Всякие условия может быть. Может, неожиданно дворец спорта стать на ремонт, может еще что-то быть. Но тем не менее, мы найдем возможность в Украине провести этот чемпионат.